Всем привет! Вот топим печку. Скажи привет. Да подожди, это видео. Сейчас расскажем, вот как печка топится. Сегодня какое у нас? 4 февраля. 4 февраля. Дымоход. Вот сделал. Короб будет. Как он? Проход через крышу, да, называется? Железом оббил. Туда напихаю базальтовой ваты. Вот какое расстояние между печкой и стеной. Где печка, утеплил базальтовой ватой, все. Все-таки не горючая. Так, затопили час 20 назад. Сейчас у нас температура уже 14 градусов. Почти 15. Вот за час 15 градусов. А было минус 15 где-то на улице, да? Вот такие дела. Сидим, чай пьем. Вскипятили воду. Пьем чай с печеньками. Купил еще брикетов. Попробовать, как будут гореть. Вот пачка 10 килограмм, 80 рублей стоят березовые брикеты. Посмотрим, как горят.